Всем привет! Сегодня я сделаю обзор машинки LG Motion DD 6,5 килограмм. Вот такая сенсорная панель управления. Она есть с кнопочной панелью, есть с сенсорной. Мы взяли с сенсорной. К машинке шло руководство пользователя, как обычно. Стиральная машинка. Ну, то есть там все написано про нее. К выбору машинки мы подошли очень тщательно, мы читали отзывы, смотрели видео, но именно про эту модель было очень мало, поэтому, когда мы ее приобрели, я решила сделать на нее отзыв. Что мы видим? Вот такая панель управления. Так, нажимаем, вот так загорается панелька красиво. У меня стоит блок от детей, то есть снимается он таким двойным нажатием. И начинаем. Здесь на самом деле много функций. Ну, конечно, они в большинстве случаев они бесполезны, потому что пользуешься, как правило, одной-двумя функциями, которые тебе полюбились. Вот, то есть такие звуковые сигналы она подает. Вот, да, мне Аленушка помогает. Вот. Есть заданные функции, то есть которые уже стоят с определенной температурой, с определенными оборотами отжима, то есть заданное время уже стоит. А если выбираешь какую-то другую программу, например, вот хлопок, время и не стоит, потому что мы загружаем, супер полоскание включил, мы загружаем машинку, барабан, она несколько раз прокручивает барабан впустую, взвешивает белье, и затем уже выдает время стирки. Вот здесь все это показывается на панельке. То есть дополнительно можно включить режим без складок, можно его не включать, интенсивное. То есть, ну, это все можно в инструкции прочитать. В принципе, включаешь всегда стандартный набор. Здесь у нас находится контейнер для порошка. Немножко у нас грязный. Снимается он легко. Здесь у нас находится контейнер для порошка, он легко вытаскивается, то есть нажимаешь на серединку, вытаскиваешь, моешь спокойно. Вот. Что еще мне понравилось? Ну, то есть включаешь режимы. Работает машинка очень тихо, бесшумно. Отжим тихий. Ее не колошматит в разные стороны. Нет вибрации. То есть ставишь стакан с водой наверх, нет вот этой вибрации, вода практически не колышется. Вот. Здесь, конечно, каждый раз показывается, какой режим работает. То есть сначала это весы, потом это основная стирка, полоскание и отжим. Все это показывается. Вручную мы можем выбирать обороты. И температуру также можем устанавливать вручную. В конце стирки машинка подает звуковой сигнал в виде мелодии. Вот. И для того, чтобы во время стирки, если случайно заденете панель управления, можно ее просто заблокировать таким нажатием. Еще здесь есть функция очистка барабана. То есть нажимаете, удерживаете 3 секунды вот эти две кнопочки, и барабан без белья начинает свою работу. И таким образом происходит очистка. Вот здесь даже написано очистка барабана. Вот. Нажать и удерживать 3 секунды до переключения на функцию очистка барабана. Еще в машинке присутствует вот такая вот смарт-диагностика. То есть вы при помощи телефона, если машинка выдала какую-то ошибку, можете определить, диагностировать, что это за ошибка и как ее исправить. То есть если она исправляется, значит исправляется. Если нет, то только техсервис. Сама машинка очень узкая, то есть ванна у нас небольшая. Сама машинка очень узкая, то есть ванна у нас небольшая, она встала идеально просто вот в этот вот небольшой промежуточек. Стоит, никому не мешает, никто об нее не спотыкается. Вот. Еще здесь компания LG дает 10 лет гарантии на свой двигатель.
что тоже не может не радовать. Поэтому за 4 месяца использования этой машины стиральной я так только пока плюсы вижу, минусов я не обнаружила. Самое важное, я уже говорила, но я повторюсь, работает тихо, без вибраций, даже в режиме отжима на 1200 оборотов. Белье достаешь сухое практически. То есть, ну, если надо еще суши, просто делаешь еще один отжим, и оно вообще сухое. Ну, вот на этом, я думаю, свой обзор я закончу. То есть, здесь вот хромированная такая штука. Единственный минус, надо постоянно ее протирать, чтобы она была всегда блестящая и красивая. Но это даже не минус. Вот. Ну, барабан очень вместительный, пузырчатый, такой нового поколения барабан. Мам, я хочу покушать. Надеюсь, что мой отзыв был кому-то полезен. И вот сюда семьи. Вот так вот она выглядит. И вот это моя зубка. Мне нравится.